Всем привет! Сегодня я готовлю оригинальную закуску на праздничный стол. Как я говорю, для тех, кто любит морковку в салатах, и для тех, кто ее не любит. Давайте готовить вместе. Филе сельди я нарезаю небольшими кусочками. И второе точно так же. Отправляю в миску. Красная луковица, вся она мне не нужна. Третью часть надо сделать. Вот так сделаем. Этого будет достаточно. Много лука не надо. Нарезаю мелко-мелко лук. Можно заменить красный лук зеленым перышками. Вот так измельчила. Отправляю сюда же к селедке. Теперь натираю яйца на крупной терке. Сырок я предварительно заморозила, в морозилку отправила на минут 20-30 и тру теперь, чтобы легче было его натирать, лучше его заморозить предварительно. Не будет проблем с тем, чтобы натереть. Сырок я тру на мелкой терке. Я слегка перемешиваю сначала эту массу, чтобы увидеть ее консистенцию, и чтобы хорошо смешались ингредиенты. А то если я сразу добавлю майонез, то сыр может распределиться неравномерно. Так легче его распределить. Теперь добавляю майонез, весь сразу не добавляю. Буду добавлять по ложечке, перемешивать, чтобы было видно, чтобы не переборщить. Вот 2 ложки добавлю, перемешаю и посмотрю, потребуется ли еще майонеза. Нам нужно, чтобы образовалась вязкая масса. Но хочется, чтобы чувствовался вкус салата, а не только майонез. Я добавлю еще ложечку майонеза, и этого будет достаточно. Вот так, с горкой. Отлично. Теперь начинку убираю в сторону. Осталось натереть морковь. Тру на мелкой терке. Морковь я предварительно запекла. Я ее не варила, а завернула в фольгу и запекла в духовке. Так она будет менее влажная, в ней не будет ненужной воды. Теперь я взяла пищевую пленку. Вот пару кусочков пока. Потом постепенно буду отрезать по кусочку пищевой пленки. Надо распластать морковь вот так. Так как начинка у нас солененькая, я морковь солить не буду. И к тому же нам не надо солить, чтобы она пускала лишнюю влагу. Если вы вдруг морковь отварили или она у вас очень сочная, очень влажная, можно даже слегка отжать ее. Вот так распределила. Теперь на нее выкладываю начинку. Так как в природе у нас мандаринов одинаковых в принципе нет, я так думаю, поэтому не надо взвешивать, измерять. Единственное, надо постараться, чтобы было покруглее. Можно заранее скатать шариками всю начинку и потом выкладывать на морковь распластанную. И теперь надо запаковать нашу начинку в морковку, чтобы она обволокла ее всю. Вот так прям. Опять как хинкали. Везде у меня хинкали. Все, и придаем ему, салату или закуске ей, вот такую круглую форму, похожую на мандаринку. Надо прижать, чтобы начинка прилегла к морковке. Можно сразу несколько пленочек нарезать, разложить и прям конвейером раз-раз и готово. Морковку разложить, размазать, и потом также начинку. Все очень быстро, легко и просто. И теперь раскладываем начинку. Стараюсь выложить покруглее, повыше, не распластывать тоже как лепешку, чтобы мандаринки были красивенькими.
И теперь собираем наши мандаринки. Так. Аккуратненько, нежненько прижимаете и вот так закручиваете. Когда они слегка застынут в холодильнике, их можно будет еще подровнять, если что-то где-то вам не понравится. Отправляем наши заготовки в холодильник, пусть они застынут, часик полежат там. После того, как у вас полежали в холодильнике, кстати, вот в таком виде можно их оставить до подачи. Перед подачей на стол уже можно их украсить и положить на блюдо. Теперь раскрываем наши мандаринки. Пока они лежали, они слегка опустились, да, в холодильнике. Пока лежали, все чуть-чуть приплюснулись. Поэтому можно подправить, сделать их покруглее. И вот такие получаются у нас мандаринки. Можно вот так их подправить. Вот так. Чтобы они выглядели более реалистично. И вот так сверху пальчиком сделайте. Подготовьте для дальнейших действий. Один мандаринчик остался на дегустацию. И что теперь мы делаем? У меня вот есть тут веточки тимьяна. Конечно, в идеале было бы базилик взять зеленый. Он больше похож на листочки мандариновые был бы. Но у меня сегодня тимьян. Не нашлось базилика. Делаю листочки на мандаринках. И вот такие мандаринки у нас получились. Сейчас вот эту тоже. Все. Вот так легко и быстро, смотрите, можно сделать вот такую красивую закуску мандаринки на стол. Салат, закуска, 2 в 1. А что же сделать с оставшимся? Эти пока я уберу в холодильник. Что же делать с оставшейся начинкой? Сейчас мы сделаем еще одну красоту. Конечно, можно сварить еще на пару морковок больше, и у вас будет все в мандаринках. Но чтобы было разнообразнее, можно часть начинки сделать другой. Для этого мне понадобится укропчик. Укроп я нарежу. Разделю начинку на равные части. Примерно на равные. И вы уже, наверное, догадались. Теперь перчатки надевать не буду. Теперь я сделаю из этих порций конусы. И после того, как сделали вот такой конус, обваливаем его в укропчике. Получилась елочка. Вот такая. И таким образом, ничего, что руки в укропе, еще вкуснее будет. Смешается с начинкой укроп тоже. Таким образом сделаю все елочки. Я сегодня делаю для нас, для своей семьи. Можно руками, руки чистые, я их вымыла. Грязными руками не готовлю, поэтому не волнуйтесь. Если вы волнуетесь, наденьте перчатки. Опа. И вот такие у нас будут пушистые елочки. Вот такие елочки у меня получились. Надо, наверное, их украсить. У меня вот есть гранат. Сейчас я его почищу и вернусь к вам с украшением елочек. Я вот так прямо буду украшать на месте. Оп. Не стала гранат никуда пересыпать. Прям сразу. Буду вытаскивать зернышки и украшать. Можно еще и кукурузой украсить. Игрушки сделать на елочках. И опять подправляем, где что не нравится. Можно оставить только вот так, макушки, а можно сделать еще и игрушки. Это уже ваша фантазия и ваше желание, как будут выглядеть ваши елочки.
Сейчас достану обе закуски и покажу вам, как это все вместе выглядит. И посмотрите, какая красота у нас получилась. Я вам подала идею, как можно оригинально оформить салатики. Мне кажется, это очень симпатично выглядит. Можете приобщить детей к этому процессу. Сегодня хотела вам показать вот такой рецепт и вот с таким дизайном. У меня как раз одна на блюдо не поместилась, мандаринка, чтобы я вам показала, как выглядит она внутри. Вот, посмотрите, внутри начинка вся и морковка сверху. Можете размешать, как я это делаю, когда селедку под шубой всегда размешиваю, прежде чем есть все в тарелке, перемешиваю. Можете есть так, кому как нравится. И я для вас попробую. Очень вкусно. Морковка такую нотку приятную вносит в весь этот салат. Она как бы не смешалась со всей начинкой, а сверху и такой, не знаю, очень необычный вкус и очень вкусный. Выглядит очень красиво. Посмотрите, ингредиенты практически одни и те же, да, а можно вот так разнообразить стол, украсить, и когда смотришь на эти закуски, уже появляется, мне кажется, праздничное настроение. Поэтому приготовьте, попробуйте, вам понравится. С елочками все понятно? Вкус такой же. Получилось, что мандаринки для тех, кто не любит укроп в салатах, а елочки для тех, кто любит укроп в салат. Кстати, если гранат не любите, не кладите. Как я уже сказала, можете украсить или кукурузой, или оливками, чем вам нравится. Это уже я вам подала идею, а вы сделайте так, как нравится вам. Не забывайте подписываться на мой канал. Тем, кто подписался, спасибо. Кто не подписался, подписывайтесь. Ставьте лайки, пишите комментарии. Ну а я с вами на сегодня прощаюсь. Желаю всем мирного неба над головой. Будьте добрее, будьте счастливы. Пока-пока.